Привет, друзья! Это вторая часть видео про песика, которого заморили голодом. Для тех, кто не знает, это мой новый подопечный Макс, жертва курской живодерки, которая долгое время держала его на цепи, не кормила и не поила. Но если ранее мне говорили, что это длилось в течение месяца, то вчера пришла выписка из ветклиники с первичного приема, где черным по белому написано, что был он у нее 3 месяца. То есть 3 месяца животное морили голодом и довели до жутчайшего состояния. Сейчас вот у него там кожа и кости. Все, нету даже мышц. Из-за отсутствия мышечной массы он практически полностью недвижим. То есть песик не может встать на лапы, у него на это нет сил, у него идет полное истощение всех систем и органов. Сейчас песик находится на стационаре, врачи уже 3-й день активно борются за его жизнь. В принципе, все шансы на восстановление есть, но опять же никто не может сказать, как поведет себя истощенный организм. Максютке очень повезло с человеком, который за ним сейчас ухаживает за ним волонтер, добрейший парень, его зовут Максим. В общем-то, в честь него и назвали нашего нового пациента. Человек этот уникальный, он не просто захаживает к собачке время от времени проведать, он там дежурит, он ходит к нему 4 раза в день, поет из шприца, кормит с руки, вымывает у Максика вольер, меняет ему пеленки, подмывает его, делает массажики, в общем, выполняет все функции нянечки. За это я Максиму безумно благодарна. Но теперь немножко расскажу о том, какие у нас есть изменения. Вчера, честно говоря, песик нас очень напугал. У него утром резко упала температура. Врачи бегали с грелками, пытались его как-то стабилизировать, укрывали, кутали. И, в общем-то, все получилось. Сейчас Максик уже с нормальной температурой, он снова хорошо кушает. Сегодня он даже попил без шприца. Еще у нас была такая деликатная проблема, он 4-й день уже не мог сходить в туалет. Мы тут нашли ему микроклизмы, микролакс, собирались делать. Но песик порадовал, сделал свои дела сам. Единственная проблема, что он писается, вываливается в этом, его часто приходится мыть. Я думаю, что нам, наверное, нужно купить памперсы, чтобы он уже лежал сухой и чистенький. Сегодня я купила ему вот такие 3 мягких пледика, потому что там все-таки кафель, и одними пеленками не обойдешься. Хочется, чтобы он как-то лежал на мягком. Максимус соорудил что-то типа перинки, упаковали в целлофан для того, чтобы не прописал. А завтра уже купим памперсы, и будет проще. Можно будет снять эти мусорные пакеты с одеялок, и будет он у нас там лежать как царь. Умница. Давай еще. Молодец. Я очень надеюсь на то, что мы не проиграем этот бой, что вскоре Максик встанет на лапки и почувствует вкус жизни. А еще на то, что он все-таки найдет своего доброго и любящего хозяина, который его никогда не предаст. Меня часто спрашивают, будет ли на живодерку подано заявление в полицию. Отвечаю вам да, сейчас этим занимается зоозащитная организация во главе с юристом. За такое скотство нужно отвечать.